Это было лучшее лето в нашей жизни. Каждая из нас нашла свою вторую половинку. Ребята, знакомьтесь. Это мой новый парень Вася. Вася поздоровайтесь, с ребятами. Привет. А он у тебя... Орчевый подвижный, он даже улыбается. Чё это? Вот ваши мужики как вам помогают в жизни, а мой знаете как у хозяйственной. Он мне так по дому помогает. Вася, работа. Хорош. <связывая> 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 вами вечно одинокая, как спутниковая тарелка в глубоком, и вечно женская команда КВН ВКонтакте. Ну хотя, девчонки, чё грустить-то? Ой, не буду гурьбать, не буду надевать. Так, все, хватит. Мужики мужиками, а у нас выступление. Давайте начинать! Честный человек, даже на рынке, когда говорит, что еще посмотрим и вернется, всегда возвращается. А мы смотрим миниатюру у стоматолога. А, а. -а, -а, -а. а, -а, -а, -а. Да переверните кто-нибудь эту черепаху. Batman. Спасибо. народа до сих пор требуют дальней С Рязанской области. А мы представляем такую ситуацию. Пляж далеко за полночь. Женщина, прекратите кидать камни в чай. Женщина, за что вы делаете? <свескотворение> Слепой человек на концерте Баскова не только оторвал себе уши, но еще и прозрел в поисках выхода, а мы смотрим, как Экстрасенс устроился работать в Евросеть. Добрый день, у нас очень богатый выбор. Может быть, вам что-то предложить? Скажите. Сама пошла. Это работа такая. Виновата ли я? баталия А мы смотрим следующую миниатюру. вырезанный кадр из сказки «Репка». Бабка, вынеси мусор. Внучка, вынеси мусор. Кошка, вынеси мусор. Так это было! Как говорится, женщина на корабле к несчастью. Окей, следствие отсутствия женщины на корабле. А мы смотрим миниатюру в аэропорту. Василий! Пожалуйста, не уезжай, Василий! Отстань от меня. Но у тебя же мои протезы! И в конце выступления я хотела бы наконец-то устроить свою личную жизнь. Молодые, красивые, накачанные парни. Записывайте мой номер телефона. 8, 918. Подожди, стой, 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 стой. По-моему, это тебе смс -ка. Я в зале, тебе конец. Мяу. А с вами была команда КВН ВКонтакте. Добавляйте нас, друзья.